Алильхан давно приметил привычку у его песика Цезаря убегать по утрам в неизвестном направлении. И не сильно беспокоился, тот всегда возвращался целым и здоровым. У мужчины всегда много работы, чтобы отвлекаться на такие мелочи, но однажды выдался незапланированный выходной, и он решил узнать, куда с таким упорством совершает паломничество Цезарь. Мы понимаем, почему его сердце было разбито, когда он все понял. Цезарь был обычной дворняжкой, ухоженной и любимой собакой семьи, но не более того. От него никто ничего неординарного не ожидал. И поэтому, когда песик уверенно потрусил на окраину города, Али удивился. Но пошел за ним Цезарь, вывел его к кладбищу и повел дальше, к одному очень важному месту. Тому, где похоронен Мехмед Эль-хан, его покойный отец. Мехмед Эль-хан умер в возрасте 79 лет после долгой болезни. Цезарь был его любимцем, но когда старика госпитализировали, песик остался в одиночестве. Они так больше никогда и не увиделись, когда врач сказал, что Мехмету остались считанные дни. Цезарь перестал есть. Он первым встретил гроб с телом хозяина, который привезли домой перед прощальной церемонией, и отказывался покидать похоронную процессию, да никто и не гнал его. Тогда почти никто не обратил внимания на Цезаря, есть лишь пара случайно сделанных фотографий. А собачке было так тоскливо, что она не могла окончательно проститься с прежним, любимым хозяином, и каждый день старалась навещать его могилу. Али узнал это у работников кладбища. Он не стал препятствовать Цезарю, но теперь они гораздо чаще ходят проведать покойных вместе. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.